делать? тебя служить. Верить. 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 Верит. И веру свою в делах показывать. Библия говорит, что вера не сделал мертва сама по себе. Ну, давай по этому поводу откроем. Якова. Кто первый найдет? Якова. Украинская Библия, тому Якова. Книга Якова. Якова. Нашел. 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 347 страница. Да. А кто создал Библию? Бог написал. А Бог библию, библию писал через 40 людей на разных языках в течение 1600 а 200. лет. 347. Адже я хотела бы с другом Атва, так Я уже поняли, этот вирш треба будет вивчить. Так, давайте всі разом Попробуємо його гарно, ну, не спіша прочитати. Давайте, три-чотири. Адже як тіло, без духа мертве так і віра без діл мертва. І от, коли потрапив к африканцям, вони просто з'їли його жену. было так больно и так неожиданно. Он им, им рассказывал о Христе. Он им говорил, что Иисус вас любит. И он к Богу упал на колени и говорит, Господи, ну, ну я здесь не могу оставаться. Они не люди. Они едят людей. Как я здесь могу остаться? И Бог говорит, если ты любишь Меня, оставайся здесь. Он остался там, и его детей тоже постигла такая участь, когда... Когда их не стало на земле И а Когда он сочинил песню он, он все время просил у Бога мудрости Он все время просил, как мне оставаться послушным И вот эта детская песня Им написанная в то тяжелое время Сейчас я ее хочу, чтобы ты запомнил ее тоже вместе со мной Пойти я за Иисусом Решил пойти я за Иисусом Решил пойти я за Иисусом я не сверну с того пути. Этот первый куплет появился, когда он только ехал всей семьей в Африку. Когда не стало его жены, он придумал второй куплет. Это знаешь, не то, что придумал. Это когда у нас бывает очень печально, очень тоскливо. Мы молимся и, конечно, поем. Поем, прославляем Бога, ищем, за что ему покладить. И второй куплет был, знаешь, каким написан? Один останусь уже после детей, а тут пою крест предо мною, весь мир за мною, крест предо мною, весь мир за мною, крест предо мною, я не сверну с того пути. В его жизни был этот страшный крест, его личный, когда жены не стало, да, это страшный крест. И он сказал, весь мир, но я все равно пойду за Христом. Крест предо мною Христа, крест моей жизни. И когда уже и детей не стало, он написал третий куплет. Один останусь, но с Иисусом. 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 Я не сверну с того пути. Люблю, потому что она написана: знаете, как иногда говорят о дорожных знаках, о которых мы вот в начале урока говорили. На некоторых я еду на дороге, и мне говорят: этот знак здесь появился недавно. Я говорю, что случилось? Была смерть человека. И поставили этот знак, что здесь, вот, бывает некоторые знаки написаны кровью чей-то. Хочу быть послушным Богу даже до смерти. Почему? Потому что я знаю, что впереди есть рай и ад. И я хочу где быть? с Богом. Он хорошо понимал, что здесь все временное. И даже тех, кого мы любим. деток так дорогие, у нас одна сестричка будет вот в пятницу кормить своего ребенка. Это очень страшно. Очень тяжело, но Бог с ней. Ее ребенок был дядей воином на войне, и сегодня он уже у Бога на отчете. Ахила его пойдет. Я просто почему так это рассказываю? Может быть, мне взрослые скажут, не надо детям так много говорить. Но мы сегодня хорошо видим, как летают бомбы, как иногда и дети уходят в вечность. И тогда так хочется, чтобы каждого из вас обнять и там на небе с тобой поцеловаться. Потому что если мы с тобой, как Лазарь и Богач, увидимся по разные стороны, то Бог скажет, оттуда туда не переходят. Один останусь, но с Иисусом я не сверну с того пути.

Мертв... Мертв... А, мертва, я... а как же тело будущего мертвого? Так и. А, так и. Вера. А так и Вира без... без дел. Без, без мертва. Мертв... Бог хочет, чтобы ты доверял ему. Потому что одно из яблочек сказала, я болиться вместе с вареньем не хочу. И быстренько с корзинки выпрыгнула Беззвязь. и закатилась под скамеечку. И скамеечку. Я... А как нужно? Это... А потому что яблоки должны расти, они просто лежат. Они питаются. С... А кто еще понял, что с яблочком случилось, которое Гнило. было и послушано? Оно разнило. Ты это слышишь? В моей жизни. там, где тебя варят, там, где сложно, режут. Но если это делает садовник, он это делает с любовью. И для того, чтобы была польза в твоей жизни. И в конце концов, чтобы ты жил там, где Лазарь оказался. А это яблочко, которая убежала, где оно оказалось? Мама! Оно смело убежала от садовника, под дерево упала. Что с ним оказалось? Сгнила. Сгнила! Другие яблочки подходили, детки срывали и с любовью говорили, Бог, спасибо за вкусное яблочко, грызли его. Когда грызут, больно яблочку? Да Давай Очень благодарна за эту возможность говорить с детьми на такие серьезные темы об их вечности. Иисус, я прошу Тебя, дать каждому из них захотеть жить с Тобой. Благослови, пожалуйста, их послушанием, чтобы они с раннего возраста захотели лично с Тобой иметь отношения. Чтобы каждый из них сказал, «М -м, правда ли мне, Оксана, о тебе говорила, и начали с тобой это чудесное знакомство. Добрый Бог, я тебя очень прошу, благослови, чтобы они захотели быть послушными, и мы с каждым из них увиделись на небе. Благодарю тебя за эту возможность сегодня видеться на земле. Спасибо большое за этот красивый пример, как дяди Вани, хотя и сложный, но такой серьезный, за это предупреждение, что из одной вечности в другую вечность не переходят. Очень тебя прошу. Помоги детям захотеть быть. Может быть, как Лазарь, может быть униженным, но зато с тобой. Пожалуйста, благослови. Спасибо, что ты сегодня нам не только такие серьезные речи приготовил и размышления, но и хорошую вкусную еду. Благодарим тебя за твою любовь, которую ты каждый день показываешь. И просим благословить нас. Будь прославлен ты в моей жизни, Иисус. Аминь. Аминь. Як адже як тіло як... без не душі без віра, без віра віра без діла? Якова 2, 16. Тіло без чого мертве? Без тіла. Тіло твоє без чого мертве?

Третье, не осуждают столи человека, десятое, не завидуют чужой. И просто не осуждают.